Сьогодні у нас одне з найбільш актуальних питань перше: по світлу, да? Взагалі, як буде які зміни? Чи будуть вони на краще, чи стане гірше? Що взагалі буде з цим пеклом? того, що так жити неможливо. Воно дуже сильно вже з'їбало всіх. Ось, мене особисто. Світло, покажіть, будь ласка, попереду в нас. У нас впереди август. Посмотрим. Август. Как будет со светом ситуация? Плохо буде ситуація зі светом. мечей випадає, викладають. У нас карт дьявола. Знову ж таки, двійка мочів. Людина на, карт... на картці нічого не бачить. Світла, дорогі мої глядачі, не буде. Добре. А... Це буде якось дозовано. Чи це буде знову ж таки, як зараз, що люди без світла по 12 годин сидять, як довбойову, вибачте. Дивіться, карти натякають на те, що, в принципі, влітку. Чекати і думати про те, що буде щось краще. Ні. П'ятірка пентаклів, карта сонця. Ну все буде, все буде в такому стані, як зараз. В ніякому. П'ятірка пентаклів, карта бідності. Тобто будемо максимально обмежені в електроенергії. Ох. Да. Особисто моя думка. Особисто моя думка, що можна якось щось змінити. Скоригувати, полагодити, дозовано зробити це світло, блін, по графіках, а не тоді, коли ви захочете включати його виключати. Для мене це так. Та, мені карти показують, типу, що в нас проблема з нашою енергосистемою. Справді вона на суплях теліпається. Це правда, ось, це правда, да. Але все одно як не крутий, Варіанти і виходи з положення в нас також є. Того, що падає вісьмірка Пентаклів, аби тільки захотіти Добре. Покажіть, будь ласка, все ж таки а, осінь. Давайте, да вересень. От, от мене турбує. Я так далеко не дивлюся ніколи, ви ж знаєте, але ситуація зі світлом покращиться чи погіршиться. По одній зараз карті кинемо, просто щоб розуміти Вересень ситуація в Україні зі світом покращиться чи погіршиться? Ну, Зараз на даний період часу мені карти показують десятка жезлів. До речі, пам'ятаєте, колись ми дивилися по місяцях і випала десятка жезлів на, на август випало? То есть самый сложный месяц будет у нас август. Я предполагаю, что связано все-таки еще с электроэнергией и с жарой. Потому что вот на сентябрь то же самое. Десятка жезлов, карта шутает у спинтакли. То есть... А ну секундочку, откройте, пожалуйста, мне. Ну... Мы сейчас не говорим про обстрелы, мы не говорим сейчас про наступление, про все остальное. Тут десятка жезлов выпала конкретно в контексте света электроэнергии, что будет тяжело. То есть улучшений пока я никаких не вижу. Надеюсь, что что-то поменяется еще за, за месяц. Будем этого очень сильно ждать. А, а покажите, пожалуйста, в ближайшее время. Вся спека у нас по Д. Жара. Африканская жара. Вы знаете, есть надежда на то, что стать прохладнее должно. Вот. Не берусь говорить на то, на сколько градусов. Но прихладність стать должно 100% здесь. Ой, очень надеюсь на это. правда. Это ну, невозможно. Уже. Давайте спитаємо про електроенергію. А чого така ситуація? Тобто, чого вони довбуть нас цією електроенергією? Невже не, не можна якось на ситуацію вплинути, якось щось змінити? Росіян- росіянами зрозуміло, окей. Наші. Чого вони нас здобуть цією електроенергією? Чого? Навіщо це все взагалі, блін, робити? Для чого? Ми економимо. От четверка пентаклі про карту, карта собственності пожезла впалить. Ми економимо. пятерка жезлов, да, вот тройка кубков. То есть карты показывают то, что мы не можем. Ну, опять-таки, это глазами тех, кто выключает свет. Мы не можем позволить себе достаточное количество электроэнергии, потому что мы экономим. Так на себе экономьте в первую очередь. Чего же вы на себе не экономите? Замечательный ответ. Супер. Мы экономим, да. да. Ну вот, карта звезды. Просвет, восьмерка мечей и четверка мечей. Ограничения. Отключения, ограничения и так далее. Потому что мы не можем позволить себе полный объем споживатый, как раньше, Сией электроэнергии. Экономные такие мальчики. Понятно. Хорошо. Вопрос второй. Какой там вопрос у нас? «Скильки будут тривати боевые идеи. Вот, обожаю вот эти подобные вопросы, когда у меня пытают, сколько. Вы же знаете, я в начале войны была одним из тех практиков, который говорил о том, что пока я не увижу видение, я не буду врать, я не буду говорить о том, когда закончатся боевые действия. Потому что есть очень много различных факторов, на что это вообще, на что влияет Точнее, которые влияют на окончание войны. Понимаете? То есть, и тут дело не в моем предсказании или предсказании кого-либо. Тут дело в том, что э, кому-то, видимо, это выгодно. Да? То есть кому-то, видимо, выгодно оттягивать, кому-то выгодно вообще было начинать. Понимаете? И кому-то выгодно не закончить. Хотя я думаю, сейчас все уже устали. Сейчас все уже закончить хотят, потому что уже невозможно. Просто непонятно, как это сделать. Хорошо. Давайте, карта, задамо питание. Моя найулюбленіше в кавычках. Скільки ще будут тривати боевые действия? Нехай мне покажут хоть что Супер, ответ супер. Башня, да, Паш в тройка Пентаклей. То есть тут говорится о том, башня, Паш и тройка кубков, о том, что придумываются какие-то новые стратегии, планы. Идет оттягивание, отговорки, то есть, да, никто не может как бы закончить. Никто не идет на переговор, никто не хочет уступать и так далее. То есть тут карты показывают о том, что придумываются какие-то новые стратегии для того, чтобы продолжить. Не закончить, а продолжить. А когда я спрашиваю про окончание, карта дьявола, и двойка мечей. То есть мне карты намекают на то, что они сами не знают. Понимаете, карта дьявола и двойка мечей. Двойка мечей. Человек не знает. Он не видит, куда он идет. Он связан по рукам и ногам. Он не видит, что он делает. Он не знает, какой выход из ситуации. Понимаете? А покажите мне, пожалуйста, цифру окончания войны. Вот мне просто интересно, цифра нам какая-то выпадет сейчас или нет. Я все равно экстрасенс, да, я ведьма, я склоняюсь к своим видениям. Я склоняюсь, к... я жду от сил весточки о том, что скоро все закончится. Я жду этого. Но карты, покажите мне, пожалуйста, цифру окончания войны. Ирафант. Пятерка. Четверка Пентаклей. Все отключился. Пятерка жезлов. Значит так. Пятерка, четверка, пятерка.